Привет! Сегодня я хочу поделиться честным видео-отзывом о покупках, которых я брала. И я тестировала их 3 дня. Вот. По поводу такого приспособления, вот, по которое я показывала, вот так оно выглядит. Это от Храпа. Сейчас покажу ближе. Покажу вам ближе. Вот. Так оно выглядит, видите? Вот так он выглядит. Вот. То есть вот так берется и вставляется в нос. Вот так вот берется и вставляется в нос. Что я вам хочу сказать? Эта штука, она не работает. Вот. Храп никуда не исчезает. Вот. Поэтому может быть, человек, который носит, ну, на ночь спит с этой штучкой, может меньше храпит. Скажу так, может меньше. Но от храпа полностью оно не избавляет. Вот что я хочу сказать. И, кстати, там, чтобы дышать было лучше, нет. Эта штучка вообще, если вы ее не купите, вы ничего не потеряете. Поэтому я хочу сказать, она не стоит дорого. Это бюджетная вообще недорогая покупка. Это был, я смотрела, очень много рекламируют ее, и я хотела убедиться сама. Ну, то есть убедилась. Эта штучка для меня выявилась бесполезной. Следующая покупка — это расширитель для носа. Вот, сейчас я покажу, как он выглядит. Вот. Тут такие насадки, такие эти вот сами накладки на нос. Вот, это аппликатор, которым вы клеите, и магнитики. Вот, и вот тут 4 штуки. Вот так они выглядят. Вот тут выемка для носа. Вот так вы делаете, да, когда это я показывала в предыдущем видео. Вот об этом расширителе для носа. Вот такие магнитики, еще раз покажу. Видите, клеится на крылья носа, и потом ставится вот это вот приспособление. Вот оно с магнитами. Вот так вот. Вот это выявилась лучшая вещица, чем то от Храпа. Тут написано тоже, что это от Храпа и для хорошего, ну, чтобы хорошо нос дышал. Хочу сразу сказать, от Храпа тоже это приспособление не помогает, но оно очень хорошо помогает дышать. Оно действительно, эти магниты, вот эта насадка, открывают крылья носа, и дыхание становится лучше. Это проверено. И спать легче, особенно, знаете, у кого, кто ложится, особенно ночью, да, залаживает, бывает, одну половину носа залаживает, закладывает. Поэтому тяжело дышать сразу же. Капли капаешь или еще что-то делаешь, бежишь. Вот, когда вы одеваете это приспособление, его можно и ночью, его можно и днем ходить, просто чтобы будет эта черная штучка видно. Ну, если вы куда-то будете выходить, ну, некоторые люди, я смотрю, ходят. Поэтому спать хорошо, дыхание лучше становится, у вас нос дышит хорошо. Поэтому именно для того, чтобы хорошо дышал нос, чтобы спать, ну, конечно, если вы не будете спать в подушку лицом, почему? Потому что оно просто спадет. Когда вы спите ровно на боку, то оно хорошо помогает. От храпа оно не помогает, потому что заявлено тоже, что это приспособление помогает от храпа. Вот. Но оно, вот так оно выглядит в инструкции, видите, вот так вот. Вот. Но я показывала в предыдущем видео, можете посмотреть, как оно крепится, как оно носится. Вот. То именно, чтобы дышал нос, это классная вещь. Она бюджетная, поэтому вы можете ее заказать. Я заказывала из Китая, с сайта Тему. Это там недорого вообще. Я просто проверила вот эти два приспособления, потому что они заявлены как от храпа и как для вот это именно для свободного дыхания, да, это у кого проблемы с носовой перегородкой, там, у кого часто закладывает нос. Вот это неплохое приспособление, хотела сказать, неплохая штучка. Вот, поэтому можете смело брать. Это мой реальный отзыв, потому что я его испробовала на себе. Опять же говорю, насадочки подбирайте под свой этот вот.
у каждого нос разный, поэтому там 4 насадки, есть даже больше насадок. Вот, поэтому эти пластыри, они многоразовые. Вы его даже 1, и 2, и 3 раз наклеите, поняли? Один и тот же. То есть они многоразовые, их можно купить отдельно. Поэтому можете смело пробовать, если у вас тоже затрудненное дыхание. Эта штучка мне понравилась. Она стоит недорого, поэтому я этой покупкой довольна. Вот. Спасибо за просмотры. Буду благодарна за подписку и лайк. И до следующей встречи. Пока.